Меня зовут Денис Сонов, генеральный директор компании Tulikivy. Мы сегодня на выставке Open Village 2024. И у нас есть уникальная возможность познакомиться с дизайнерами, которые проектировали интерьер этого классного дома от компании Goodwood. Пойдемте. С нами сегодня Надежда и Мария, дизайнеры, которые проектировали этот чудесный дом, работают с компанией Goodwood. Мы использовали довольно простую и лаконичную цветовую гамму, то есть серые, бежевые оттенки, то, что нравится почти всем. Но так как мы дизайнеры, которые очень любят цвет, то мы не могли это не использовать здесь, и в некоторых комнатах действительно есть цвет, есть сочетание каких-то сложных оттенков, и мы здесь это применили. Можете про камин рассказать? Как правильно вписать в современный дизайн такой камин? Сначала мы отталкиваемся, в принципе, от планировочного решения. Во всем отталкиваемся от планировочного решения. И это то, с чего нужно обязательно начинать. Определяем место камина, понимаем, что есть определенное расстояние вокруг камина, которое должно быть защищено на полу. Там не должно быть каких-то легко воспламеняющихся предметов. Мебель не должна соприкасаться с ним близко. Большое значение имеет, есть ли у вас мансардные окна или нет, потому что нужно определенное расстояние требуется от дымохода до мансардных окон, чтобы дым не затягивало окна. Как вы правильно сказали, у него ограниченное количество финишей, и когда человеку, клиенту, который уже выбрал этот камин, говорит нам, все, у меня он выбран, вот вам ссылка на него, конечно же, получается, это, как правило, центр гостиной, кухня и камин, и диван. И, соответственно, мы начинаем плясать от него. И вот в этом доме как раз так и получилось. У него темная отделка, такая серо-графитовая. И можете наблюдать, здесь этот графитовый цвет, он повторяется. Камин получается как константа у нас, потому что у него меньше всего финишной отделки, да? И мы уже от этого отталкиваемся потом. Здесь вот, например, было, ну не то чтобы сложно, но хотелось максимально использовать вот эту зону ТВ. И для того, чтобы мы шли по правилам, по техническим правилам всех расстояний, ну, соблюсти все расстояния необходимые. Например, между мебелью нужно было сохранить 500 миллиметров расстояния, либо какой-то негорючий материал. И мы сделали тоже эффектную дровницу. Мы здесь иногда даже работали по факту. Видите, вот эта черная полоса, ее не было, ну, в момент проектирования, но когда мы поставили и мебель, и камин, и поняли, как вписывается эта красивая труба, мы поняли, что нам как будто бы не хватает высоты композиционной. И по месту уже придумывали, надо добавить графита. Это тоже тема крутится вокруг уже готового элемента камина. Получается, что у нас такая рамка, у нас графитовая полоса на стене, у нас графитовая плитка внизу, причем не только вокруг камина, как того требует, да, правило, а мы продолжили ее под всей линией мебели, чтобы этот кусочек не выглядел одиноким. Смотрите, это типовой дом, это один из самых популярных домов в Goodwood. Но вот что конкретно в этом доме мы сделали, это мы разделили окно, здесь планировалось одно большое окно над столешницей, и мы разделили на два окна, чтобы у заказчика был запрос сделать рядом с окном раковину. Вот мы, соответственно, сделали рядом с окном раковину, и мы сделали вот эту вот так называемую тусовочную зону, которая очень нравится всем посетителям. Обратите внимание, что у нас окна отделаны деревом. Это настоящее дерево, настоящий ясень. Это тоже то, что у всех вызывает неподдельный восторг, интерес. У нас все, что связано с водой, вынесено на остров. То есть у нас здесь стоит раковина, дальше у нас посудомоечная машина, и рядом с посудомоечной машиной у нас выдвижная тумба, где, собственно, складывается посуда. Еще какой момент, то, что на столешнице мы не стали делать розетки, потому что это боль хозяек. 2 розетки сделали здесь, на боковушке, и еще 2 розетки убрали вот сюда, вот вниз. Еще фишка дома, как раз планировочного решения, это то, что у нас есть мастер-блок. Есть мастер-спальня, она небольшая, 12 квадратов, например, при этом из мастер-спальни можно тут же попасть в гардеробную, санузел собственный. А сколько всего санузлов? 2 санузла и 3 в спальне. А площадь? 143 квадрата вместе с террасой и крыльцом. Без террасы и крыльца
около 110. И, в принципе, этого достаточно для там, стандартной семьи 4 человека, да? Плюс-минус. В принципе, да. Мы когда делали планировочное решение для этого дома, задача была такая, что здесь 2 спальни должны были как-то со временем перестроиться в зависимости от того, как меняется семья. Например, вот эта детская. Причем мы старались сделать дизайн так, чтобы он не был ни для мальчика, ни для девочки, да, чтобы и тем подошло. Здесь используется довольно нейтральная цветовая гамма. Использовали такую серо-бежевую гамму и какие-то яркие акценты, которые мы любим. Мы стараемся каждую комнату продумать в плане светового дизайна, то есть чтобы было несколько световых сценариев. Вот здесь, например, их тоже несколько. Это с люстра, бра для чтения, атмосферный свет, подсветка полок, она как и подсветка декора, и просто дополнительная подсветка, если мы не хотим включать яркий свет, и подсветка рабочей зоны. Здесь эта комната задумывалась как комната, которую можно трансформировать под любые задачи. Это может быть детская, это может быть кабинет, это может быть гостевая. Я называю в последнее время это мастер-зона, потому что здесь не только спальня, здесь санузел и здесь есть гардеробная. В данном исполнении у нас фишкой является вот это вот горизонтальное окно над изголовьем, которое, во-первых, дает дополнительное освещение, а во-вторых, может использоваться как полочка там, для тех же самых книг, для декора. И в этой комнате как раз мы сделали яркие пятна такие цветовые, которые после тех спокойных цветов, они прям цепляют людей. Аделина, привет. Здравствуйте, Денис. Можешь ты рассказать про этот дом? Наш дом – это 140 квадратных метров. Мы строим из железобетонных стеновых панелей, и мы строим дома под ключ. А чем преимущественны наши дома? В первую очередь, они герметичны. И вообще у нас очень удобная планировка. Как только мы заходим в дом, мы попадаем в тамбур, а далее в кухню-гостиную. Кухня-гостиная 58 квадратных метров. Высота в коньке 4 метра, а стены 2,8. Дом наш зонируется. То есть с той стороны у нас находится детское крыло, с другой противоположной стороны находится хозяйская зона. Там у нас находятся 2 спальни, они одинаковые по площади, каждая из них 13 квадратных метров. Также детская зона имеет свой санузел с ванной комнатой. Прачечная у нас очень удобно мебелированная, это наше дочернее предприятие, мастерская Андриаде. То есть мы выдвигаем, сразу сушилки, расставляем вещи по стопочкам, потом уносим в шкаф. Это первое. Второе. У нас есть отдельный отсек для светлого, отдельный отсек для темного. И мало того, хочу отметить для самых истинных домохозяек, что тут выдвижная гладильная доска. Хозяйская зона включает в себя кабинет. Кабинет у нас 8,1 квадратный метр и мастер-спальню. Мастер-спальня 17 квадратных метров, она имеет свою отдельную гардеробную комнату и свой санузел с душевой. Наш дом полностью оборудован приточно-вытяжной вентиляцией с рекуперацией. Приточки прячутся в каждой комнате, ведь это абсолютно важно, чтобы в помещении циркулировал воздух. Именно в этой комнате большее количество времени проводит семья. Хочу обратить ваше внимание, что обои уже давно заменили краски, ну а сегодня в тренде стеновые панели. Уют в доме создает именно камин. Наш камин из финского камня, в нем абсолютно нет металла. И вы же спросите, а где находится дымоход? Дымоход находится за такой интересной стенкой. Это наше совместное решение с компанией Туликиви. Почему же мы так решили? Потому что именно так мы сохраняем квадратуру нашей кухни-гостиной и не загромождаем помещение. В нашем интерьере выделяется черный цвет. Черная столешница, черные стулья, черная тумба, которые отлично гармонируют с нашим финским камином. Камин не только создает эстетику в этом доме, но и прекрасно справляется с задачей отопления. От него исходит приятное тепло, об него невозможно обжечься. Этот камин работает как русская печь, но согласитесь, он занимает гораздо меньше места. Итак, мы в компании Stone Dom. Николай, как в этот интерьер вписать камин? Если быть кратким, то камин должен быть украшением и сопровождением интерьера в современном доме. Если дом выполнен в классическом стиле, то нам нужен классический камин. А если нам нужен современный камин,
то и дом будет современным. Наверное, фишка здесь в том, что камин сам по себе немного минималистичен, и мы не можем видеть дымохода. С точки зрения внешнего вида люди часто поражаются и думают, а куда же выведен дымоход? Здесь никуда. Но можно сделать фасад, и, соответственно, в фасаде он будет смотреться точно так же и будет лаконично дополнять интерьер дома. Самое классное решение в этом доме – это объем. Дом сам по себе 115 квадратных метров, небольшой, на семью, одноэтажный. И, по сути, каждый квадратный метр здесь использован по максимуму. И создается объем, которого не у всех получается достичь даже в современном строительстве. Во-первых, высокие потолки под 4 метра. Во-вторых, высокие дверные проемы 2,30. И, в-третьих, огромное количество света, панорамные окна и незагроможденность самого пространства мебелью, интерьером и в том числе камином. А с точки зрения цветовой гаммы? Если камин сочетается с основным тоном, да, комнаты, помещения или даже всего дома, в данном случае всего дома, поскольку у нас и ламинация, и камин, и мебель, и диван, и ковер, в принципе, да, одного оттенка, как и стулья, например, и покрытие террасное, да, и все, что мы видим вокруг, и фасад, и так далее, то камин отлично сочетается. 115 метров, сам по себе дом небольшой, но в этом пространстве помещается 3 полноценные комнаты, спальни, кабинет, детская. И 3 полноценных санузла для, грубо говоря, каждой комнаты. Также просторная кухня-гостиная, в которой мы с вами находимся, и бойлерная, плюс навес и хозблок. Фантастика. Николай, расскажешь пару слов про, так понимаю, это кабинет, да? Да. Планировки у нас отмечен как спальня, но мы показываем, что спальня очень легко может трансформироваться в кабинет. При этом кабинет не простой, а на 2 человек, то есть это полноценные 2 рабочих места. Сделано это за счет того, что у нас подоконник совмещен со столешницей. И тут могут разместиться спокойно 2 человека. А при необходимости мы можем поставить тут диван, который можно разложить и посадить туда гостей, например. Мастер-спальня 14 с небольшим квадратных метров. Здесь есть санузел, здесь душевая, также здесь внутри есть мансардное окно, гардероб и полноценная зона хранения. Еще очень такое интересное решение в коридоре, мансардное окно. Как так получилось? Для чего? Самая главная цель мансардного окна – это, конечно же, дать доступ света в прихожую. Здравствуйте. Добрый день. Компания ДДМ Строй. И здесь у вас как раз выставочная беседка, и в ней еще и камин расположен. Вот расскажите, для чего здесь камин? Камин здесь использован как вариант решения для зимней эксплуатации беседки. Кажется, что она такая панорамная, полностью остекленная, но зимой вполне тоже можно проводить какие-то мероприятия, праздновать дни рождения, ужинать. Как вариант для отопления можно использовать такой вот очаровательный камин. С точки зрения дизайна, что-то можете рассказать? Я могу сказать, что природные материалы хорошо друг с другом сочетаются. И, в принципе, например, в этой беседке имеется глухая стена для расположения любых вариантов решения там, летней кухни, которая может вам понадобиться. Ну, в том числе и камины, зона барбекю и все что угодно. Всем добрый день. Здравствуйте, Ольга. У вас интересный дом. Мы сейчас находимся в одноэтажном доме. Барнхаус из клеевого бруса по технологии Фахверка у нас. Утепление у нас идет пира с панорамным остеклением. Чем мы привлекательны на этом рынке? Потому что именно на рынке ИЖС в 2024 году очень востребованы именно эти дома. Как для дачного, соответственно, так же и для круглогодичного. То, что востребованность этих домов именно как для инвесторов. База отдыха. Во-первых, по срокам возведения домов до 90 дней. Во-вторых, это круглогодичное проживание в нем. В-третьих, он теплоемкий. Легко помещается сюда от 6 до 7, соответственно, гостей. В доме предусмотрена у нас комната с индивидуальным выходом на террасу. Есть также у нас санузел, прихожая и кухня-гостиная. И изюминка, конечно, нашего дома – это лопомойка и лофт-этаж, где можно разместить дополнительно, соответственно, гостей. А как они будут встречать, допустим, Новый год либо холодную погоду, соответственно, обогревом камина. А с точки зрения дизайна, вот как вы смогли вписать серый камин из натурального камня
ваш интерьер? Но опять же, камин подчеркивает наш полностью именно стиль нашей кухни-гостиной, то есть подчеркивает наш кухонный гарнитур, опять же, стол. Не все такие камины, да, то есть у вас остекление именно идет угловое. Какой у вас здесь объем помещений? Получается, у нас площадь именно кухни-гостиной 23,5. Общая площадь дома именно внутренняя 47 квадратов. Наружная у нас 97 вместе с террасами, соответственно, и с крыльцом. Ну вот от себя могу сказать, что если у нас маленькая гостиная, то надо очень тщательно подойти к выбору камина, потому что если вы поставите какой-то большой камин с большой мощностью, 8 киловатт, 10 киловатт, вы, соответственно, в этой гостиной не сможете находиться, когда камин горит. В каминах Туликиви преимущество в том, что вы можете выбрать модель, где там отдача тепла будет в районе 1 киловатта. То есть энергия сначала будет аккумулироваться в камне, потом очень так постепенно, мягко отдаваться в помещение. Наталья, здравствуйте. Здравствуйте. Вы можете рассказать историю этого дома? Изначально планировался этот дом для более взрослого поколения. Это одна семья, но вот несколько поколений. И под них мы создавали планировку, под них мы создавали вот эту прекрасную антресоль. У них 7 внуков, но вот 5 приезжают к ним постоянно отдыхать. И когда уже начали строительство дома, возвели фундамент, к ним пришла идея, что в этом доме должен жить их сын со своей женой и их 5 внуков. Поэтому концепция поменялась, комнаты немного видоизменились, добавился спортзал, да, и антресоль, конечно же, осталась, потому что я считаю, что это такая изюминка этого дома для большой семьи. Ну, я так понимаю, что родители, они, в принципе, планируют рядом здесь жить. Они не планируют, они живут здесь да. рядом. И какое пожелание было у родителей? Что они хотели взять с собой из старого дома? Самое главное для них было, это чтобы в доме был камин, потому что в их доме он деревянный, он из клееного бруса. Там фактически камин, и, кстати, это Туликиви камин, он является украшением этой гостиной. И вот у них было основное пожелание, чтобы камин обязательно был в их новом доме, поэтому под камин уже был заложен фундамент, и вот мы его реализовали. Я так понимаю, единственная разница в том, что здесь еще есть духовка. Да, у них есть обычный камин, и вот они захотели именно такой камин с духовкой. Мне кажется, что это отличная опция для загородной жизни, потому что, как мы все знаем, периодически происходит что-то со светом в наших поселках, и даже если отключится свет, в этом камине можно будет готовить. Как вам еще удалось вписать достаточно классическая модель, такая прям классическая печь-камин финская, в принципе, достаточно, такой сдержанный, но современный интерьер? Это современный интерьер, но с элементами классики. И может быть, даже, я не уверена, здесь работали дизайнеры, может быть, даже именно камин явился их источником вдохновения. Кроме антресоли, спортзала еще какие-то фишечки есть? Посетители обращают внимание на мебель, обращают внимание на планировку, потому что очень сложно сделать достаточно комфортным дом, да, для 5 маленьких детей. То есть это не 5 разных комнат. Здесь у нас получается мастер-спальня, 2 спальни, одна для мальчиков, другая для девочек, 2 девочки и 3 мальчика. Также у нас вот кухня-гостиная и есть отдельно кабинет. Ну и плюс спортзал со своим санузлом, котельная с постирочной и большая антресоль для времяпрепровождения. Окей. Хорошо. Спасибо большое. Валентина, здравствуйте. Здравствуйте. Чудесный дом, вилла Марина. Пожалуйста, расскажите про него, про концепцию и про дизайн. Нас больше всего интересует. Это великолепный дом, который мы построили в 2023 году на выставке Open Village. Сам проект называется Artline. И как раз символика буквы А складывается в архитектуре и геометрии его фасада. Супер.
Но это, наверное, как-то продолжается внутри. Конечно. Вот само название «Вилла Марина» такое вот очень интересное. Почему же оно здесь присутствует? Мы с вами находимся в 7 минутах от Истринского водохранилища. Буквально выходя из ворот нашего дома, можно попасть прям в лоно природы и насладиться уединением и красотой. Почти Средиземноморье. Да, но средиземноморский стиль также прослеживается именно внутри гостевой части дома, общественной части нашего дома. Это небольшая гостиная, около 40 квадратных метров, выполняет 4 функции. Это и столовая, и зона приготовления пищи, и гостевая зона, и зона для отдыха. Посмотрите внимательно на геометрию этого пространства. Оно ломаное, оно неровное. Высота стен в максимуме 6,8 метра. При этом, когда вы находитесь в этом помещении, когда вас здесь 5, 7 или 10 человек, вы не чувствуете перенасыщенности этого помещения. Потолки не давят, здесь нет эха и очень комфортно здесь находиться. Как мы этого добились? Смотрите, у нас две противоположные стены покрашены в такой вот красивый цвет морской волны. Отсюда идет вилла Марина. Но с чем сочетаются очень яркие насыщенные оттенки? С серым цветом. Мы пытались воссоздать очень экологичный, очень понятный, приятный и, самое главное, успокаивающий дизайн. Чем мы его дополнили? Мы его дополнили деревом, камнем и серым цветом. А теперь представьте, вот просто представьте, вечер, вы устали, зажигаете огонь, он прекрасно потрескивает и создает ощущение уединения, прекрасно дует ветер из окошка, из закрытого, и вот получается, как будто вы соединяетесь со стихией природы. Камин встроен таким образом, что он сливается с пространством комнаты и отдает свою главную функцию – согревать и дарить ощущение близости к природе. Поэтому здесь вот есть такое ощущение, что ты находишься где-то за городом, а может быть где-то рядом с домом море или большой водоем. И при помощи вот этого замечательного камина можно получить массу положительных эмоций и удовольствия. В общественной части нашего дома находится его сердце. Это место, где можно проводить время и с компанией, и отдыхать после очень тяжелого и насыщенного рабочего дня. Это сауна. Ее площадь около 4 квадратных метров, но здесь все продумано просто досконально. И система вентиляции, регуляция температуры, и даже термодоска. В гостевом санузле это самое лучшее решение. А печка из талькомагнезита очень приятно греет. Она дает очень мягкий пар, и в парной очень приятно находиться. Ну и, конечно же, декоративные камушки, которые дарят не только ощущения, но и настоящую теплоту природы.